Видала? Все это старье надо убирать нафиг отсюда, прямо по всему дому. Что там с трубами, отдельный вопрос. Ковер уберем, может, под ним еще сохранились крепкие доски. Проводочку надо будет обновить, если не хотите сгореть заживо. Ядрёна мать! Что? Да у нас тут жучки. Жучки? Короеды. Прямо в рамах. Но это уже не шутки. Тут надо крышу смотреть и стены, а то дом на вас упадет, пока вы спите. За сколько купила? 770 тысяч. Да.